песчанка в горячей воде стала очень жирная. Пахнет, правда, как в бане. А когда заходите, то камни там раскаленные, то так же пахнет. Очень тяжело жевать. Научается. А прям слоеная. Какой вкус. Тоже меловой, но вот с какой-то такой ноткой, вот которой мелу не хватает. Очень вкусно. Довольно ровный. Еще песчанка. Уральская песчанка.
Уральска. Халва влажная. Сухой, мокрый. Половка. Какой-то влажный. Влажный Туркестан. Глина Мока. Мокрая Арлекино.
мокрый красавчик. Туркестан. Короче, не успела похрустеть. Мои пришли. Арлекино мокрый. Вы уж извините, я кручу чем попало, потому что я сейчас ничего не рыщу. Просто вот схватила, очень хотелось похрустить. Рыжик, глина. Какой-то мел.
слегка влажные. Хрустит, как лед.